Короче говоря, я скучаю по котику. Сейчас уже октябрь, а я до сих пор скучаю по моему коту Компоту. Я сейчас пойду проведу своих ящеров. Хоть у меня раньше и был кот, но сейчас он в деревне. У меня теперь есть ящерицы, но он потом придет. Я пошел к ящерицам. Я посмотрел на ящериц, они еще живы. Я пошел на кухню. Открыл холодильник, конфет нету. В общем, ерунда всякая. Короче говоря, я скучаю по котику. Всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. С вами был Никимапе.